Какова главная опасность храпа во сне? На самом деле многие люди храпят во сне, и мужчины, и женщины, часто это встречается. Но какова главная опасность этого? Это не то, что другим людям неприятно это слышать и так далее, мешает спать. Нет. Главная опасность храпа — это остановки дыхания, или апноэ они еще называются. Дыхание останавливается, и вот эти вот мелкие остановочки дыхания, их может быть за время сна несколько сотен. И вот эти остановки дыхания во сне исключительно опасны. Они вызывают множество опасных болезней, среди них и онкологические заболевания, и сахарный диабет, и множество стимулируют вот эти болезни. Поэтому будьте осторожны с храпом, нужно им заниматься. Прежде всего похудеть. Подписывайтесь прямо сейчас. Мои бесплатные мастер-классы на сайте 028.uno. Будьте здоровы!